Привет, мои дорогие! Сегодня прекрасный день, воскресенье. Я гуляю тут по парку. Вчера мне надарили, друзья, миллион подарков классных. Вот эти серьги и этот комплект тоже это подарок. Устроили мне сюрприз, я чуть не расплакалась, вообще было так трогательно и приятно. Так что у меня все отлично, и сейчас мы с мамой едем на очередную какую-то интересную барахолку, которая называется Шук. А я тут люблю этот райончик. Знаете, тут так всегда чисто, красиво. Гортензии, посмотрите, какие прекрасные. И тут так всегда прохладно, знаете, такая хорошая тут атмосфера. Молодые семьи с детьми живут. Такой уютный райончик. Посмотрите, какое небо. Классное, да? И школа. История. Мне тут все нравится. Друзья, посмотрите, как это выглядит здесь. Вот такой с той стороны. Вход. Там. Сейчас мы туда пойдем. Смотрите, тут ухоженное тоже место. Вчера был мой день рождения, мне подарили много подарков, и мама тоже да, была. Да, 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 друзья было была... очень весело, очень вкусно, мы поели море продукты, повеселились от души. В общем, все вот... хотели поехать в караоке, но да. оказывается вот. же у нас комендантская година, да, а мы да. забыли. Вот такой день рождения было. Да, ну все, увидимся. А мы заходим. Друзья, значит, здесь такие вон машинки. Volkswagen старенькие, посмотрите. И вот еще. А вон там, по-моему, это Volkswagen Жук какая прелесть. Да, точно. Это Volkswagen 30 тысяч долларов, между прочим. Шторки такие. Тихони какие-нибудь? Нету? А вот это какие? Это Элисаб. А сколько такие? Эти Добрый день. Добрый день. Ох ти! Платочки шовкові! Добрий день! Ой, какой листик! А сколько коштує такий листик? Листик 5 тисяч гривень. Це позолота натуральна листичка. Вообще прикольно. А це натуральна листичка? Натуральна да? листичка, так. Електромашинка, яка позолочує його. Клас. клас. Дуже гарний. А оцей браслетик? 600 гривень. 600 гривень. О, соня ріки? Соня ріки, сережки. Так. Початок 2000-х. А, це сережки? Так. Це сережки. А сколько коштует? А, а сколько вот а 80 евро. 80 евро. А помните, я в Испании а, на барахолке купила Соню Рикель за 10 евро. А вот эти сережки 80 евро у нас стоят. То есть я хорошо купила эту, хорошо купила я булавку свою. Тут глаза разбегаются, я вообще не понимаю, что тут смотреть. Как-то тут много всего, очень похоже на кураж базар но это называется пудельские шип. Смотрите, каштанчики, я думаю, что это работа мастеров украинских. Керамика. Керамичная мастерня. — Це що? Булончики. З розкішницями. Розкішниці. Так я так і подумала, що це розкішниці, подивіться. Та в мене ще горнятка є з ними. А, нічого собі подивіться. З розкішницями горнятка. — А ви самі самостійно це робите? Все, що бачите, на цьому столі, це я роблю. Ну ви крута, клас. Гривень. То що купіть? Купіть себе? Я роблю їх на замовлення. Можете взяти мою візитівочку і я зможу зробити будь-яку вашу ідею. Бо якщо вам сподобалося щось конкретне, але хочеться зміни, колір чи якийсь інший розмір, то проблем. Добре, добре. Я я візьму. Да, да. О, это, это вот я знаю, кому это может. А скільки коштает? 350. Рывень? 350. Ага. Очень хорошая идея. Надо связаться с организатором. Я сюда могу прийти с вещами. Смотри, какие тут юбки. У меня таких особенных речей є сложенными в мешках навалом. Я их постоянно роздаю и раздаю и роздаю, роздаю. Если бы я знала, що тут есть такая ярмарка, то я бы уже почала тут. А, тут тут, мабуть, є монет, так? Да? Це не монет? Ні. Це здається немарковані. Я монет дуже люблю. Ви знаєте, в мене є декілька пар кліпс і це не, не... А, я, це я тут не, не бачу. Вони це. це не марковані. Тут є і немарковані прикраси також. Для американців це прям звичайна історія. Це, це картли, наприклад, у вас кутах зараз. А скільки коштують? Е, Друзі, подивіться, які класні. Тисячу триста гривень. Всього тисячу триста гривень. Це оц... літні бренд, це Castle Кліпс. Вони а, вже не існують. Це був невеличкий бренд, і вони ніколи не були масовим виробництвом. Дуже тобто, клас, завжди дуже було... класні. Да, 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 да. Вони красиві. А ці да. кліпси про це не марковані, 1400. Тоже тож дуже красиві. Подивіться. Клас. Клас. І оці мені дуже подобаються. Це сережки. А, це сережки, так. це не кліпси. А взагалі я дуже люблю кліпси, тому що це зручно. Ну, дивіться, кліпси отут і оці три планшети це кліпси. Це все кліпси, так? Да? Клас. Тут вже сережки. Клас, клас. Ось ці красиві осі. Кинуть можно, да? Ой. Давайте я на карточку вам прорахую. Ну, Я беру, друзья. Эти я беру, мне подходят под очки. Видели, да? Так, это. Є у вас монобанк? У мене термінал зараз прямо. Бачення бажається. Передбачення бажаєте? Давайте. Це до сонця. Ні. Вони теж мають очі, вони вірять, що колись настане світанок. А, це мені? Дякую. М -м -м, ти, мені, джокер залишився. Все, дякую. Да. гарного дня. Дякую, гарного дня. Здесь доброжелательно, солнце конечно палящее, достаточно горячее, поэтому ходить долго будет трудно. Но вообще очень интересное место, я даже подумала о том, что я соберу, наверное, часть своих каких-то интересных вещей, и тоже свяжусь с организатором и буду иногда здесь тоже присутствовать как продавец. Это было бы интересно для меня. Что там... коктейльщиков тут две очереди там кто-то бесплатно пьет а тут все стоят и я не понимаю какую у меня очередь туда или сюда в общем будем проверять что прохладненько по с улицей да симпатичное место так, э... и тут очень интересно одетые люди молодь наша они так интересно одеваются сейчас на такие мероприятия я вот сейчас попробую подснять если будут то девушка в шляпке, потому что она отошла, она подойдет, нужно ее снять, короче. Она сказала, она на минутку отошла. Да, друзья, еще хочу вам вот что сказать, что здесь интерьер, интерьер такой в стиле лофт, и я вижу, что на Подоле появляется все больше и больше таких артистических мест, куда тянется молодежь, куда они хотят красиво одеться, прийти выпить лимонад, купить что-то винтажное. Вы знаете, это хороший это путь, я считаю, вперед к развитию. Поэтому давайте поддерживать э, лайками. Э, будем, я вам буду показывать больше таких мест, а вы поддерживаете мой канал. Смотрите, какой, какой интересный интерьер. То есть это просто, это просто обычный ангар такой типа как склад да, какого-то а, завода части завода бывшего и тут посмотрите все очень просто детали а, добавили собрали винтажные ковры так. очень на самом деле все очень недорого но со вкусом и обратите внимание что всегда белые стены, стены украшает зелень это такой прием очень очень крутой прием когда все вокруг белое и много зелени. Всегда очень. И желтый цвет еще. Тоже классно. Ну ладно, подошла моя очередь. Я возьму коктейльчик, а потом продолжим. Да-да. Я почитать, снимаюсь. Класс. Добрый день. А мне, пожалуйста, а что у вас есть, э, какие э, с апельсином коктейли, безалкогольные? алкоголя? не коктейли, я просто фреш апельсиновый, а я Лагер, є ніпо, є безалкогольний, є нова, ага. темна, світла. Давайте, давайте які на свій розклад. Може, з якимось самоним ризиком? Може з приз. Ну добре, і давайте, і які на ваш розклад? Це буде покірку. Ага, покіарку. Так, а нам зараз підготують заказ, я його оплачу. Друзі, а у вас ваша... ще

Винтажа этот раз очень много. Наверное, света ты это заметила. Вот, с апельсином. Сейчас попробую. М -м -м. Супер. Очень вкусно. Вот. Немножко присели отдохнуть, потому что на улице жарко. Ты больше 30 градусов, друзья. Воздух сип что-то интересное, много чего интересного, посуда интересная. Сходим в тот зал, Что? Э, в тот зал. Сходим, я тебе покажу там Ой. украшения из керамики, а? э, очень интересные. Мы в тот зал сходим с тобой. Давай, сейчас очень, сходим. очень классные, конечно. Я вам покажу немножко интерьерных деталей, да, которые мне понравились. Ну, во-первых, ковры такой, в каждой семье, мне кажется, раньше лежал такой ковер, их можно купить за копейки, и они хорошего качества и очень хорошо освежают любой серый. Тали деревянные, вот, например, как это зеркало, они очень вписываются в этот интерьер и добавляют ему такого лоска, знаете. Несмотря на то, что здесь колонна абсолютно э, ржавое железо плюс осыпавшаяся штукатурка, да, вот эта деталь, она э, берет на себя все внимание, и вот этого становится незаметно. Ну, также живые цветы, зеленые я уже говорила про это, что э, под любой э, интерьер, если ты делаешь серое белое э, дерево, то добавляешь зеленое, и у тебя интерьер готов. И это всегда будет выглядеть выигрышно и красиво. А тут еще такое, смотрите, есть классное зеркало, я подойду. Тоже, видите, белые стены, деревянная рама, огромная, да, то есть она полностью вытягивает на себя внимание. Очень, очень хорошая кафешка, много позитива у меня после этого. Всегда очень нравятся зеленые зоны, шикарные, их можно их купить, красивое выставка сама по себе, Yo, роза, пальмы, лианы, фикусы. Смотрите, это мы э, к Танечке подошли. Помните винтажная, про которую вы меня все спрашивали? Там, где я пиджаки купила. И вот мы подошли к организатору. И такая же, я объявляю, уже такая же будет э, винтажная... Это Маркет или Яштанка? Вештанка, да? Будет там же на Днепре, на Приречной 30 числа. Поэтому я всех приглашаю. И думаю, что организую там даже свой столик. Что, мама? Что ты мы снова встретились с мамой? Да, да. да. Возле Мил. Патриот Рентал. Ага. какой -то. Друзья, значит, сегодняшний у нас обзор подошел к концу с мамой. Да. Мы прекрасно провели время. Поговорили и с покупателями, и с зрителями, и с продавцами, и выпили вкусный кого да, хорошая, и, и я рассказала да. в своем видео про интерьерные какие-то стилистические штучки, да, как правильно. А, построить гуляли лофт. Мы, да, гуляли мы, друзья, отдельно. Мы встретились уже в конце в кафе. Нам на самом деле вообще не сложно гулять отдельно. Да. Нам просто нравится гулять вместе. Вместе, да, друзья, нам нравится гулять вместе вообще. Поэтому уже ну, не обижайтесь. Но, но мама и дочка, и, да. они как-то да вместе любят проводить время. Да, да, друзья. Да, поэтому да, придется иногда видеть нас все-таки вместе. Да. Обнимаем всех, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Очень благодарны вам за то, что вы так много поздравлений написали мне. Ты мне читала? было читала, да, света на очень пере... не перебивай. <связывая> да, я перебила. <связывая> я тоже имею такую привычку нехорошую. <связывая> ну, мама с дочкой они чем-то похожи. В любом да. случае. <связывая> <Да>. <связывая> вот, мама просто постарше, поэтому она уже более мягкая, более размеренная. А в моем возрасте она была очень шустрая. Боевая. И боевая. Но ничего. В общем, нам понравилось. Мы будем уже заканчивать это видео. Всем благодарны. Всех вас любим, обнимаем. Так что встретимся в следующем видео. Пока-пока.